Доброе утро всем. Сейчас 7:30 утра, проснулся я 7:30. Сегодня у нас сейчас через 4 километра, вот я уже вижу даже домики. Идет Кызылузень. Зайду там в магазин, возьму литров 10 воды. Возьму, может быть, холодной воды для того, чтобы просто сразу на месте попить. И потом выдвинемся. У нас будет длинный переход по жаре. Есть какая-то пещера, отмеченная на карте. Вот хотя бы сегодня до нее дойти. Там, по-моему, 15 километров, что ли. Ну и море рядом, можно будет искупаться. Я тут потихоньку собираюсь, короче. Уже 11 час, 9 минут. Сейчас я собираюсь вытряхивать палатку. Давайте на этот раз посмотрим, кто под ней у нас есть. Ух ты ж! Смотрите, скорпион. Ты что здесь делаешь, а? Подлюка. Подлюка, да куда ты бежишь? И главное, бежит прямо на меня. Хочу его просто подальше откинуть от палатки, чтобы он не мешал мне собираться. Да, хорошо, что он ко мне не залез в палатку. Хорошо, что палатка с сеткой. Я не знаю, многие, я что-то читаю, в основном в марте ходят в походы вот через Устюрт, когда еще вот эта живность не проснулась. В прошлый раз под палаткой у меня было штук 40, наверное, 30 двуххвосток. Там в прохладе, видимо, отвисали. В этот раз двуххвосток не было практически, а вот скорпиончик попался. Сейчас хочу подняться вот на ту сопку и по ней пойти. Там вроде плотнее, чем по пляжу буду идти. И насчет того скорпиона. Кто смотрел у меня фильм «Черная пасть» впадина Карагие, там я рассказывал то, что я все свои вещи кладу в палатку. Палатка специально маленькая, двухместная, чтобы место было для рюкзака, там где приготовить еду на газу. Вот так вот, если бы, например, оставить рюкзак на улице, ботинки там на улице, то вот такая вот какая-нибудь тварь может заползти к вам и поселиться где-нибудь. Вы даже можете ее нести в рюкзаке там или на рюкзаке, она под какую-нибудь лямку спрячется. Это может быть тарантул, каракурт, фаланга, скорпион, клещ, даже какой-нибудь безобидный жук, который может причинить ночью неудобства. Итак, я пробираюсь вот сквозь такие кустарники. Обалденный запах полыни. Иду по такой вот тропинке. Достаточно бодро идется. Вокруг ящерицы бегают туда-сюда. Зайчишку одного увидел, выпрыгнул тоже пару метров от меня. Ускакал, маленький такой, но уши здоровые. Воздушное охлаждение у него там в ушах. Вроде настроение нормальное, веселое. Рюкзак легкий. Осталось там где-то литра 2 воды. 1,5 может. Если там еще дорога есть нормальная, что на карте отмечена, или тропинка хотя бы такая вот, то сегодня можно будет вообще нормально по графику пройти. Километров 20. Зашел в Кызылузень, просил там, где магазин, в общем, прямо надо идти. Вот это, скорее всего, был маяк раньше. Сейчас у всех навигация. А вон еще маяк. Вон он, маяк на горе. В общем, тоже рыбацкий такой поселок, скорее всего, был. Я, честно говоря, первый раз. Я отоварился в магазине, скупил у них всю там негазированную воду. Полторашки там, 5 штук у них оставалось. Дорого, правда, зараза. Я думал 5-литрушку купить, но таких у них нету бутылок. Короче, 8 литров купил негазированной воды. Пришлось докупить
2 газированные Сарагаш. Одну взял прям со льдом. Вот иду, наслаждаюсь. В общем, получается 11 литров я взял у них воды. Рюкзак опять заметно потяжелел. Смотрю, берег каменистый. Решил идти пока по берегу. Попью водички. Сейчас я ее буду выпивать, чтобы организм нормально, там почки у меня, чтобы везде там влага дошла. И тащить, чтобы не в руках, руки отмерзают, прям реально. Но она быстро тает. Солнце зашло за тучи. Не знаю, будет ли дождь. Дождевик я не брал. Из водостойкого у меня только, считай, есть тент серебристый из спасательного одеяла. Если мелкий дождик будет, то наоборот позитив. Ну реально песок. Круг дал вот так вот по пескам, по камням, потом опять по песку, еле-еле сюда забрался. Крутился возле этой дороги, которая на GPS была указана. И не пошел по ней. Вот буквально там я 50 метров до нее не дошел. Ну, не видел я ее со своей точки. Думаю, блин, нету что ли. А вот она идет, дорога. Как бы вы ни экономили воду, все равно иногда надо напиваться воды. Потому что в пустынях находили людей, у которых даже во фляжках вода оставалась. Они теряли сознание из-за того, что не до всех органов доходила вода. Они вроде как смачивали, и вода вот где-то тут на подступах, там к печени, к почкам, там опять же кровь густеет. Если густеет, то сердцу напряженка идет конкретная, там мельдоний нужно хавать, я не знаю. В общем, такие дела. Есть абсолютно не хочется. С утра овсяной кашки поел. Погодка нормальная. Вот из-за того, что мокрый и холодный ветер, аж даже прохладно. Холодно, можно сказать. Ну все, я выдвигаюсь. Там у нас маяк впереди, пещера. Надо будет километров, не знаю, 10, наверное, еще прошагать. По пересеченке это километров, может, вот с этими петляниями, это километров 11-12. Ну, не хочу забегать вперед, я хочу посетить музей во форту Шевченко. Говорят, его реставрировали там неплохо. И по моему графику, если я так буду сейчас идти, вот как вот у меня запланировано, то я приду в форт Шевченко к вечеру. Музеи обычно закрываются в 5 часов. Мне надо хотя бы часа в 3 быть. То есть в последний день мне придется такой марш-бросок делать. Я там буду налегке как раз, без воды. Кефаль прям косяками ходит. Нам осталось около 4 километров до пещеры. Один конь прям выскочил, как будто как на защиту. Бежит, что-то фурчит. Пришлось петарду кинуть, они все ломанулись. Но я шел, оглядывался. Не бежит ли он там за мной, ничего там, все нормально ли. Но тут по дороге вот везде вот эти пауки. Вот. Вот. И я иду, оглядываюсь на этот табун. И прям в одну паутину такую влез. И прям сквозь берцы почувствовал, как я пнул паука. Смотрю, он такой здоровый. Вот опять, вот опять. Обходить зигзагами надо, короче. Смотреть под ноги. Я прям пнул его, он в полынь вот эту убегает. Здоровый такой. Сквозь берцы почувствовал, как мячик как будто пнул. Да, надо быть аккуратней. Вот это место мне на GPS показало, что здесь пещера. Там вот я что-то вижу, подобие пещеры. Все заложено, облагорожено. Здесь
была какая-то зимовка, даже вот бетонная какая-то конструкция, вот руины от каких-то строений. Фундамент, много камней, видно, что здесь что-то такое вот было. Ну, давайте туда поднимемся, посмотрим, что там они имели в виду по поводу пещеры. Реально небольшая пещера. Похоже, здесь прячутся кони в непогоду. Слышу летучих мышей. Пещера не глубокая, около 20 метров. Вообще, я смотрел советских времен реестр пещер. Там на Мангышлаке около 2,5 километров пещер. Вот здесь вот видите, еще что-то вот застроено, тоже как лежанка такая. Там тропинка идет, вот под навесом тоже что-то такое. Тут, в общем, была зимовка. Остались от нее руины, на карте она отмечена. Когда-то тут, наверное, бурлила жизнь, может быть, тут даже большая семья, человек там 15 жила. Ну, потом все, как города начали строиться, видите, все разъехались. А что, если у него там, например, 200 баранов? Он по $200 их продал, переехал в нормальный аул со всеми удобствами. Вообще, у меня была запланирована тут остановка. Где-то я там раньше не успевал до точки намеченной. Сейчас я все нагнал. И по идее должен здесь останавливаться. Но сейчас 6 час, 10 минут 6. Я, наверное, отдохну еще часа 3. Спокойно можно пройти. Тогда мне будет завтра налегке немножко пройтись. И там уже послезавтра я буду в городе. Сижу я тут возле этой пещеры, кумекаю, отдыхаю. Уже минут, не знаю, 40-30, даже не слежу. Ну, нормально, в теньке вот тут охладился. Расслабончик такой. В общем, у меня сейчас такая вот мысль. Если я сегодня пройду еще где-то порядка 7 километров, это 3 часа ходьбы. Это как раз часов в 9 я ставлю лагерь, как обычно. В 9:10, там в 9:20 солнце садится. Даже сейчас мы за холм зайдем, я не знаю, может даже оно позже сядет. И марш-бросок на 17 километров. Это получается, я тогда делаю вот эту только ночевку. И завтра я уже, получается, буду даже в музей попадаю. Вообще даже думал, может быть, ночью пойти, но думаю, не, надо организму отдыхать, фильм посмотрим, ляжем, что-нибудь почитаем. Там маяк буду проходить какой-то. Вот возле маяка я хотел остановиться вообще-то, но если я остановлюсь возле него, то мне получается завтра 20 километров я могу преодолеть до вечера. Но мы тогда в музей не успеваем. Да и завтра тоже не факт, что успеем. Ну ладно, будь что будет, на все воля Бога. Я думаю, что смогу. Не знаю завтра какая будет, жаркая, не жаркая погода. Воды должно на день хватить марш-броска. Ну ладно, попозже включусь, не буду тратить батарею. Маяк Шуглу, походу, переделали в заставу пограничную. Ну, правильно, вот эти маячки, зачем они? Сейчас у всех навигаторы, там все такое. Еще одни бестолочи.
Колодец Сузали. Довольно-таки пресная вода. Там был Тущукудук, что переводится соленая вода. Ну, я не думаю, что она пресная. Вот это вот более-менее пресная вода. Я здесь стану лагерем. Фух. Еле установил палатку. Ветер такой, все летает, пока рюкзак не закинул. Пару колышек там вбил. Ну, вернее, один колышек и посохом прихватил, по ветру поставил. Подлетел на Ниве Чебан, поздоровался туда-сюда, чё, как. Ну, все нормально, наполовину по-русски, половину по-казахски с ним поговорили. Пожелал удачи. Завтра, наверное, уже буду дома. Сегодня последняя ночевка. Успеть бы только в музей. Чаек заваривается. Перед сном опять хочу почитать что-нибудь вам и рассказать. Как искать воду в пустынях, степях. На самом деле колодцы, всякие арыки, поилки для скота не так уж редки. Например, в Каракумах выкопано около 20 тысяч колодцев. Самый глубокий в мире из них находится в Каракумах, это 270 метров. Признаки рядом находящейся какой-то воды — это следы животных, помет, тропки, дороги автомобильные накатанные, дорожки скота, соединенные там в одном месте, как бы расходятся стрелкой. Также комары, стрекозы показывают, что рядом находится вода. Некоторые растения, камыш, опять же, как мы убеждались, в моем даже случае, вот на камыш я выходил, и получалось, что находились родники, источники. Также существуют артезианские скважины, пробуренные, вот как во впадине Карагие я показывал. То есть это торчащая там на метр, на полметра, метр, там труба забетонированная, из нее скважина. Она на карте вроде как скважина отмечена, да, но вытекающая из нее вода постоянно образует целые озера, где может даже водиться рыба, вокруг камыш, там, ну, некоторые такие образуются озера даже, которые могут поспорить с другими озерами. Также, если вы подошли к колодцу, ну вот, многие колодцы даже еще до революции были выкопаны. Они от 7-5 метров могут быть до 100 метров спокойно. Вот как в нашем случае, я на карте вам указывал, что там 14 метров глубина, есть 20-метровая глубина. То есть способ достать оттуда воду — это те же самые там сумка какая-то водонепроницаемая, кепка опущенная туда, портфель. Также можно сделать из целлофанового пакета, предварительно сделав каркас из каких-нибудь корней, веток и привязав груз, чтобы он затонул. Веревку сделать из связанных шнурков, бинта, из разорванной одежды. Переносится вода также в пакетах, которые можно, чтобы от механических повреждений, поместить его в носок, либо опять же от запасной одежды рукав, завязав на узел один край, оторвав его, то есть поместив туда целлофановый пакет, резиновую перчатку, презерватив, камеру от велосипеда либо от мячика какого-нибудь. В общем, в сапоге можно переносить. Воду, добытую с колодцев, предварительно нужно кипятить, потому что туда попадают, ну, там могут находиться мертвые тушки там грызунов каких-нибудь, других животных, которые утонули. И кипячение также устраняет быстро запах сероводорода. Можно выкопать колодец. Даже в Каракумах среди барханов можно выкопать колодец. Правда, некоторые специалисты утверждают, что из 10 может заработать только один.
В песке опять же трудно выкапывать что-либо, какой-то колодец. Его надо постоянно чем-то укреплять, какими-то ветками. Либо если это песок, его как бы пирамида, ну, воронкой надо выкапывать. То есть вначале большой радиус, потом все уже, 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 чтобы можно было спускаться и песок сильно не осыпался. Но это достаточно сложное дело. Есть еще также способы добывания с помощью конденсата. Это как, что завязывают целлофановые пакеты на ветки, листья туда напихивают. Также стелится, выкапывается яма, туда устилаются листья, влажная почва, там можно даже помочиться и застелить пленкой, поместив грузик и емкость для сбора воды. Также есть еще один способ, который я сам хочу проэкспериментировать. Я сам о нем недавно узнал. Это в целлофановый пакет ставится емкость с водой какой-то, которую надо продистиллировать. Например, соленая вода. И в пакете она конденсируется и стекает на дно пакета также. Ну, я думаю, о некоторых... Также есть еще тактика поведения в пустыне. Это, например, как дышать носом, делать меньше движений. Там, на солнце надо сидеть, потому что плотность нагрева тела уменьшается, а в тени надо лежать. То есть там много всяких таких нюансов, которые, я думаю, как-нибудь расскажу в следующий раз. Все это я буду потихоньку освещать в своих видео, потому что тема выживания в засушливых пустынях очень скудна в ютубе. По бушкрафту, там, лесам, болотам, пожалуйста, сколько угодно. А вот пустынные, мне самому эта тема интересна. Если вы знаете какую-то литературу, какие-то фильмы поучительные про вот эти пустыни. Вот то, что Бэр Гриллс там рассказывает, пить мочу, это на самом деле такая вата. Вот. Это нигде бедуинами там, нигде не подтверждено. То есть нет таких вот фактов, чтобы там что-то вот это вот как бы использовалось, те моменты, которые он указывает в пустыне. Да, там много чего полезного, но много чего и противоречивого. Так что, если знаете какую-то литературу, пишите в комментариях. Я с удовольствием освещу, проэкспериментирую на себе какие-то вещи. Завтра надо рано вставать. У нас марш-бросок на 17 километров, если не 18 выйдет. Сегодня я тоже хорошо дал. Почти что 25 километров прошагал. От места, где у меня была запланирована ночевка, я вообще прошел 7 километров. Итак, 7-й день похода. Собрался, попил чай, привел себя в порядок. Воды осталось около 5 литров. Даже меньше, 4,5. Сейчас нам надо 17 километров преодолеть до городка Форт Шевченко. Выхожу я с запозданием на 25 минут. Сейчас 25 минут 10-го. В общем, надо ускоряться, двигаться. Ну, в принципе, налегке. Вода потихоньку будет кончаться. Так что давайте вперед.
Заканчивается мое 7-дневное путешествие. Октав, Форт Шевченко, по засушливой территории вдоль моря. Заканчивается он на полуострове Тюб-Караган. Вот мы и подходим к форту Шевченко. Вообще, форт Шевченко вначале был основан в 1716 году и назывался крепость Святого Петра. Потом в 1846 году его переименовали в Новопетровское укрепление. С 1857 года по 1939 он назывался Александровск. И только потом при коммунистах его назвали форт Шевченко. В 1939 году в честь Тараса Григорьевича Шевченко, украинского писателя, Кобзаря, который тут провел 8 с лишним лет в ссылке. Но это уже другая история. Давайте сейчас мы подходим уже к поселению. И пришло время прощаться с моим посохом, с моей так называемой трекинговой палкой. Еще один пример, как обычная палка, заготовка для лопаты, швабры, там, я не знаю, может послужить в переходе, на спусках, подъемах. Она у меня сломалась на Сауре. Я ее забывал 3 раза. Но она дошла со мной весь путь. Как всегда, очередной раз обидно прощаться с посохом. Это как продолжение тебя уже становится. Но чтобы не пугать народ, не удивлять, я ее оставлю уже перед поселением. Рюкзак уже легенький, можно идти без палочки. Осталось литра 2 воды. В принципе, тут поселение, уже вода особо не играет роль. Можно в магазине взять, либо во дворе попросить. Ну что ж, давайте заходим. Меня любезно подвезли. Ага. Ну, без минут. Мы находимся возле музея форт Шевченко. Сейчас обед, ну где-то через 5-10 минут откроется. Меня любезно подвезла девушка 2 километра. Ну, по городку буквально. Даже не узнал, как ее зовут. Она по телефону разговаривала, не стал отвлекать. Поблагодарил только. Здесь понимают, что идти по жаре это смертельно, можно сказать, опасно. Поэтому помогают люди, как могут. В музее на видеосъемку определенный прейскурант, неподъемный на тот момент для меня. Фото в 15 раз дешевле. Все свободные деньги от такси и воды я потратил их на фотографии. Вставляю их для вас в видеоряд в виде слайд-шоу. Все, мы сели в такси, едем до дома. На этом наше приключение заканчивается. Бег-таксист нас довезет до дома. Бег, как ты думаешь, вот кто согласится на такое путешествие? Что ты думаешь? На такое путешествие, по-моему, никто не согласится. Это, да, неделю ходьбы через гору, через скалу, это трудно. Совсем. Может быть, есть такие экстремалы. Вот и молодчики.